Здравствуйте, церковь. Будьте благословенны. Добро пожаловать на зимний пост 2009 года. Будьте благословенны. Добро пожаловать, особенно тем, которые ехали издалека. Кто здесь не из Киева? Помашите рукой. Вот, рады вас видеть. Добро пожаловать. Я бы хотел поговорить с нами, чтобы мы помолились вот в таком направлении. Кто из вас был вчера на служении, тот, наверное, слышал проповедь, которая была. Если кто-то, кто был вчера на проповедь, помашите рукой. Хорошо. Речь идет о том, что если Господь допускает испытания в жизни своих людей, это только потому, что это только по любви. Это потому, что Он любит и переживает за народ свой, чтобы народ свой не заехали, не дай Бог, не туда. Поэтому Он наказывает и допускает обстоятельства, которые должны подтолкнуть их обратно к себе. Что я обнаружил для себя благодаря этому кризису? Я обнаружил, что люди наши, верующие, хотя мне все говорят, что наши верующие это еще несколько голов выше других верующих. Но, по крайней мере, я понял, что наши верующие не все такие, как я, верующие. А я думал в своей голове раньше, жил в иллюзии, что все наши верующие, в принципе, такие, как пастор Сандей. Только, может быть, где-то слабее что-то, но, в принципе, все имеют такие же ценности. Вот, какой мой шок, когда я обнаружил. Этот год для меня был годом шока. Не из-за милиции, это ерунда, а из-за того, что я обнаружил, какие бывают верующие. И для меня откровение, что есть люди, кто ходит в церковь, слушают проповеди, все знают, но живут не так, как мы здесь учим. Особенно мне волнует вопрос ценности верующего человека. То есть, когда верующий человек еще может поводиться на деньги, славу, квартиру или что-то, когда что-то дороже или еще дорого для нас больше, чем нашей веры. Когда верующие люди могут поступать, допустим, попадать в разные ситуации, и в эти ситуации поступают не так, как мы здесь говорим. Допустим, ГАИ. Если верующий человек попадает в ситуацию с ГАИ, что верующие люди разбираются, как мирские разбираются. То есть не так, как мы говорим. Это значит, у них нету ценности, святости. Нету ценности, святости. Или когда верующий человек попадает в ситуацию, когда люди все пишут шпаргалки, и верующие люди, я слышу, даже прямо в церкви пишут шпаргалки. Даже мои лидерские, некоторые пишут и то шпаргалки. Тогда получается, что не такие верующие я хочу видеть у себя в церкви. И когда Бог допускает такие гонения и такие трудности, я, допустим, говорю: ура, слава тебе, Господь. Пускай Господь бьет нас, пускай притесняет нас, пока пока у нас не произойдет прививка, пока мы не прибьем в себе о том, что духовные вещи дороже и ценнее любого временного вопроса, который мы решаем в нашей жизни. Лучше, когда наши верующие дойдут до такой ситуации, когда они смогут сказать: убейте меня, я умру лучше, чем я поступлю по-другому. Это есть ценности. Что такое ценности? Ценности – это то, что диктует, то, что определяет мой поступок. Ценности – это то, что диктует мой поступок. И если у меня нету ценностей, тогда я поступаю по ситуациям.
тогда я поступаю по ветер, по какое направление ветер подует. И эта проблема у нас существует. Вот это меня волнует. И если мы с вами, присутствующие здесь, хотя бы, не решим этот вопрос, я лично буду молиться Богу, чтобы кризис не закончился для таких людей. Пока мы не решим для себя, пока мы не постановим себе, это моя клятва должна быть клятва между мной и Богом. Клятва самому себе, что я живу и делаю только то, что угодно Ему. Я поступаю только так, как Христос бы поступил. Если, допустим, мы решаем вопросы каждый день по городу, по ЖЭКу и так далее, и мы решаем это с компромиссом, тогда мы не верующие, мы не несем в свет, мы несем тьму. И я думаю, что об этом надо как раз нам молиться, чтобы глаза наших верующих людей открывались, чтобы мы поняли, что такое христианство на самом деле. Написано, что все лжецы, их учат в озеро огненном. Все лжецы, кто обманывает. Допустим, вы все знаете, что у меня проблема с Мелиссой, да? Вы думаете, что я не мог бы решить этот вопрос до сих пор? Ко мне ходят каждый месяц, как на работу, чтобы решить вопрос, чтобы меня не мучиться. Но я прохожу мучение, оскорбление, унижение, потому что я не хочу решить вопрос, как они говорят, все решают. Как все решают. Бордущенко решил вопрос, как все решают. И на свободе сейчас. Он теперь ни при чем. И меня тягает. Меня что, мне каждый раз предлагают, назову сумму, условия, какие я хочу. Даже уже дошли до того, чтобы я сам назвал условия. И то посылают их дальше. Потом я лучше решаю страдать, чем и решить вопрос временно. Без Бога решить вопрос. По-человечески решить вопрос так, что он отошел от меня. Решить вопрос так, чтобы я не мог полагаться на него больше. Можно было дать взятку. И я мог бы уже решить вопрос, но я тогда теряю мои отношения с ним. У меня не будет авторитет перед Богом. У меня может быть авторитет перед людьми, но перед Богом у меня не будет авторитет уже. Поэтому какие мы верующие, вот у нас в церкви полно таких верующих, которые пока все хорошо, они хорошие, а все у них тоже хорошо, хорошие верующие. Но пока ситуация начинает задавлять, тогда появляется искреннее лицо, какие мы верующие. Кризис пришел, тогда лицо появилось. Вот о чем нам надо молиться. Чтобы мы стали людьми ценности. Чтобы мы стали людьми качества. Чтобы мы начали жить порядочно. И не только в городе вот так. По поводу, но даже у себя в семье. По поводу у себя на работе. С друзьями, между собой. Если верующие грубят друг другу, наезжают на друг друга, я не знаю, какие это верующие. Нету страха Божьего. Если не будет страха Божьего, нету ценности, нету праведности. Какое небо мы пойдем? Свое небо собственное? Никто себя с неба не построит. Вот об этом я бы думал, что это поэтому Бог допустил это. И этот год суда, слава Богу за него. Потому что мы думали, Бог будет судить их. А Бог говорит, нет, нас Бог хочет судить, чтобы мы стали другими. Бог сначала должен чистить, судить свою церковь. Поэтому написано, суд начинается с дома Божьего. Суд начнется с нас. Мы должны быть в порядке. Если мы будем в порядке перед Богом, тогда Бог может рассчитывать на нас и полагаться на нас, чтобы мы могли мир изменить для Него. Для всех это уже не было секрет. Пока, но для меня это был секрет, неизвестно. Потому что я не мог поверить, что это возможно.
Но благодаря кризису не все начали говорить, что оказывается, что в нашей церкви люди давали справку неправедную, лгут. Или, справку, еще они давали. По доходности, или справку, еще какие-то зарплаты. То есть люди просто лгут. Где Бог тогда? Где страх Божий? Не могу понять. Вот такие есть наши проблемы, которые мы должны в себе высветить. Попросить Бога, чтобы Он сделал нас настоящими верующими. Тогда благословение будет в пользу. Потому что если бы Бог продолжал благословлять нас вот так, люди бы пошли в ад. Потому что они бы думали, что у них все в порядке. Поэтому давайте будем за это молиться дальше. Кто там молится из вас? Все, подойдите сюда. Кто имеет это на сердце, покаяться, чтобы Бог помог нам. У меня другая проблема сейчас. Моя проблема, чтобы Бог помог нам, пасторам, верующим, донести это до людей. Чтобы Бог помог нам, людей реформировать голову. Что нельзя быть островковыми верующими. Дома одно, на улице другое, церкви третье. Чтобы мы были стабильными везде. Чтобы мы были верующими до конца везде. Что со мной хочешь сделать? Я не кричу на жену, я не поднимаю голос, я не ругаю родственников, я не кричу на соседа, я не ругаю, я верующий везде. Я не срываюсь, но это самое начинает материться, потому что я боюсь Бога. Вот такие вопросы. В этом направлении нам надо пару дней, или один день, или несколько часов, надо помолиться Богу, чтобы Бог дал нам вообще мудрость, как это все исправить. Это один вопрос. Так? Другой вопрос, который я хочу понять. Надо кто молиться, ведет молитву, вам надо это записывать, потому что это совсем разные молитвенные нужды. Но я это скажу, может быть завтра, когда кто будет молиться, чтобы это продолжили, эту нужду завтра. Другой вопрос, допустим, вы мой свидетель, я как Самуил могу стоять здесь сегодня и сказал, вы мои свидетели, что то, что я вам проповедую, со своей стороны делаю все, чтобы так жить перед Богом. То, что я вам проповедую, это не просто так. Я стараюсь так жить. Значит, допустим, я проповедую всегда и толкаю, и наезжаю, и что только не делаю. Что мы церковь сасва. Мы, реформаторская церковь. Что мы церковь, которая приносит сасва Божье в мир. Слышали когда-нибудь об этом? Что мы приносим царство Божие, что мы приносим ценности царства Божие. Правильно? Мы приносим ценности царства Божие. И что ценности царства Божие должны изменить ценности мира сего. Слышали о таком? Ценности царства Божьего мы должны поменять мир ценностями царства Божьего. Мы должны нести в мир ценности царства Божьего и покорить мир этими ценностями. Что мы имеем? Что я бы делал? Это второй. Чтобы до наших верующих людей, потому что уже 8 часов, это, наверное, уже на завтра будет такая молитвенная нужда. Кто будет вести с утра? Какой-то координатор, передадите им. Что наши люди верующие должны понять, чтобы Бог открыл нам разум, практически. Не только словами говорит, я меняю мир, мы влияем на мир. Чтобы мы могли понять, как принести явное, конкретное изменение в общество. Что я имею в виду? Допустим, если бы я сейчас, зная то, что я сейчас знаю, ходя бы в эту церковь, хорошо, хотя бы, что я ожидаю от моих членов, давайте я это скажу. Если вы студент, и вы ходите в институт или в школу, и люди там пишут шпаргалки, что я думал? Слава Богу за кризис. Я бы не знал. Что я думал? Я думал, если я вам проповедую, что вы свет миру,
и сол земли, что это ясно, это понятно, что каждый студент и каждый учащийся в нашей церкви, который оказывается в подобной ситуации, где люди пишут шпаргалки, что он не начнет бороться против этого, чтобы стучать всем и говорить, о, это пишет шпаргалки и так далее. Что он поймет, что делать. Оказывается, мы все это знаем, мы все. Не только студенты, мы все присутствующие. Оказывается, что мы не знаем, что делать. И это беда. Или, допустим, другой пример. Если что я думал, я не знал, что наши люди не знали, что делать. И ничего не делают. Мы только ходим в церковь. И мы думаем, что этим мы служим Богу. Но то, что мы делаем в церкви, это вообще не считается. Это не есть служение. Служение начнется, когда мы начинаем влиять на мир. Когда мы начинаем принести позитивное изменение на мир. Допустим, кто-то другой пример. ГАИ. Люди дают взятку. Есть, что я бы делал. Я даже не знал некоторые эти вещи. Я слышу, но я не сталкивался. Я сталкивался, знал, что люди дают ГАИ. Что я ожидаю от членов моей церкви. Чтобы остановить это. Оказывается, наши люди не знают, как это остановить. А я эти все проповеди уже читал. Это элементарно остановить. Это любой проблема назовите мне в обществе. Это ГАИ, это шпаргалки, это проблема в ЖЭКах, взятки, это коррупция, еще какие-то любые вопросы. Я ожидаю, что наши люди, будучи светом, будучи научены в этой церкви, будут знать, как себя вести. И как остановить проблему. Вот это значит быть светом. Я свет только когда я убираю тьму и приношу свет. Я свет или я сол только когда я убираю расположение, сол, и приношу здравость. Если мы это не умеем делать, тем более, если мы это всего не делаем, мы только галушки верующие, как галушки, с галушкой верующие, или как это, фиктивные верующие. Тогда как это остановить на самом деле? Очень просто. Я студент, люди пишут шпаргалки. Надо это учить нам, чтобы мы учили наших людей, и чтобы Бог нам помог в этом. Это значит студент, я как студент, нахожу 2-3 других студентов и говорю, я не пишу шпаргалки, это нечестно, это есть коррупция, и это влияет на нашу страну. И давай, мы с тобой начинаем общественную организацию. Почему мы говорим за общественную организацию? Мы не имеем в виду только для спида баны или для наркоцентр. Мы имеем в виду начинаем общественную организацию под каждой существующей в обществе проблемой. С каждой проблемой, которую я вижу. Это шпаргалка, это спид, или это гаишники берут взятки, или это что я беру ответственность за эту проблему, особенно если я с этим сталкивался. Или у меня бремя за это, или я вижу это как проблема моего общества. И я беру другие студенты, 3, 4, или 5, или 20, сколько можно, но 3 достаточно. Регистрируем общественную организацию, начинаем делать рекламу, пишем статьи, даем интервью на телевидении, пишем в газетах и так далее. Мы начинаем поднимать шум, точно так же, как мы делаем по наркотикам и по другим делам. Но наши так не делают. Они приходят в школу или в институт, пишут шпаргалки, как наши реагируют. Но это не мое дело. Ты тогда позор Иисус. Если это не твое дело, у тебя нету совести. Это значит, мы не живем бременем Бога. Бремя Бога не стало мое бремени. Я просто начинаю понять, что люди меня не поняли. То есть вы думаете, что вы меня знаете? Вы меня не знаете. Вы меня не поняли, потому что мое учение и мой менталитет, и моя вера, и мой поступок не просто потому что я какой-то призван быть таким, потому что великий человек. Любой верующий призван быть солью.
Любой верующий призван остановить тьму. Любой верующий призван быть реформатором. Не просто пастор Сандей должен бороться и воевать против всех, поднимать лидеров, остановим. Мне не хватит. Я не хвачу, у меня не хватит все детали. Я даже не знаю эти детали. Я даже эти проблемы не вижу. Но потому Бог вас привел сюда в церковь, чтобы я вас научил, как это делать, чтобы теперь вашими руками, чтобы Сандей было тысячи, чтобы Сандей было много, чтобы вы могли делать и поступать так, как Сандей бы поступил там, где ты находишься. Но эта тема непонятна, что я пытаюсь говорить, да? Или кому-то понятно? Вы слышите мои слова, или вы слышите опять, как обычно, и не доходит. Допустим, ГАИ, даю, люди берут взятки, что я должен делать? Я должен собрать 2-3 человека тоже, водителей. И мы начинаем движение, все украинское. Водители против взяточницы в ГАИ. Все. Общественная организация. И мы начинаем удостоверение, как члены общественной организации, вступаем в общественную раду при ГАИ, и мы начинаем выступать по телевизору, мы против взяточничества. И все. Движение начинается распространяться дальше. Понимаете? Вот это то, что стать светом, стать солью. Какие еще проблемы в обществе? Ну, скажите мне еще. А в высших учебных заведениях это преподаватели за оценки предлагают студенткам с ними спать. То же самое проблема. Также и понимаем, тоже девушки, вот ты девушка, найдем 3 другие 5 девушек, и мы начинаем просто раскрывать это. Об этом никто не говорит, люди говорят в кухне. Но в том-то и разница между нами и теми верующими, неверующими, которые только в кухне говорят. Почему в кухне народ говорит об этой проблеме? Почему в кухне? Потому что они считают, что они никто. Я ничего не могу поменять. Ничего не может менять. Но мы с вами знаем, что мы не есть никто или нет. Вы поняли, что мы есть кто-то или не поняли? Я могу что-то менять. Не только потому, что я пастор, а потому, что я знаю, кто я есть во Христе Иисусе. Потому что я имею разумение. Потому что я имею смелость. Потому что я имею дух веры. Или это все только теория у нас тоже? Получается, мы только христиане теоретические. Надо понимать, 3 девушки или 5. Начинаем общественную организацию и начинаем создавать свои филиалы общественной организации в каждом институте. И даже неверующие присоединяются. Мы просто говорим, что девушки против беспредела преподавателей. И мы пишем эту проблему, расписываем, и девушки начинаем собирать общественные организации повсюду, филиалы, во всех институтах Украины, Киева и так далее. Мы даем интервью по радио, по телевидению. Вот то, как беззаконие уйдет с Украины. Без этого Украина никогда не изменится. Потому что пастор Сандей не пойдет в эту школу учиться. Я уже выпустился. То есть, но потому Бог дает мне всех вас, чтобы вы стали светом, где вы там есть. Получается, я зря кричу, я зря, говорю, понимаю. Если мы приходим, видим беззаконие, и ничего не делаем об этом, мы не верующие. И если даже ради этого Бог допустит кризис, дай Бог, чтобы этот кризис был побольше. Мы призваны быть теми, которые меняют ситуацию. Мы меняем положение дел. Что нас останавливает? То, что мы боимся? Кого? Иди регистрируй организацию с Божьей помощью. Собери 10 человек, 3 человека. Кто не может быть лидером, будь помощником. А поверни его туда к вам, если или хватит провод, или не хватит. Вот так. Вот каждый из нас должен влиять на что-то, менять что-то конкретно, где находится реально. Это суть в христианстве. Я не понимаю, что значит быть христианством, если ты это не делаешь.
видите, я ваш свидетель, как Самуил. Африканец приехал сюда в Украину. Вот другие африканцы. Они вам расскажут, как это тяжело африканцам вообще что-нибудь сказать здесь. Тебе все. Но я верующий. Я знаю Бога. И я вам говорю то же самое. Я приехал без крыши, без поддержки, без ничего, без денег. Но с верою Бога, что с Богом могу все менять. И я начинал что-то менять. Как я мог потихонечку. Вы лучше меня. Каждый из вас, ваше положение лучше меня. Но зато у нас с вами один Бог. Давайте поверим в Него конкретно, по-настоящему, не только устами. И дай Бог, пускай будет таких кризисов еще 100, чтобы разбудить нас. Чтобы мы перестали просто быть на бумаге верующими. Чтобы мы стали действительно агентами изменения, реальные изменения. Представьте себе, что будет, если все верующие поймут это в голове, что куда я прихожу, я должен что-то менять. Хотя бы одну тему какую-то возьмет. Какой-то беспредел, который творится в обществе. И начнет в нем разбираться. Вот ты, пастор, ты понимаешь, что я говорю? Или непонятно? Пастор, да это... Я хочу, чтобы не только ты, кто еще, давайте подойдите сюда, пасторы, проповедники, подойдите сюда. Потому что вы что-то делаете. Но ваши люди так не живут. И я этого не знал, что мои люди так не живут. Вы знали, что не живут. Но я это не знал, я жил в духе. Я жил где-то на высоте. Но вы знали, потому что вы живете в Украине. А я не живу, я не сталкиваюсь с реальной жизнью. Но я не знал, что люди так не делают. Наши люди смиряются, примиряются с положением. Я никто, с обществом такое. Это значит, надо тогда все общество менять. Конечно, все общество меняется только чуть-чуть сначала. Мало становится большое. Это же сверху идет. Да, но там, где я есть, должна начинать меняться. Вы сказали, но я же не могу все менять. Я начал все менять в Украине. Еще не получилось все изменить, но что-то уже изменилось или нет? Но так будет от тебя что-то меняться, когда ты тоже начнешь что-то делать. И потом тот начнет что-то делать, тот начнет что-то делать. И все начинается больше меняться. Да, что ты хотел сказать? Микрофон второй есть? Тут проблема в том, что до людей, чтобы добраться, это сильно далеко. Тут надо говорить о том, что я так не живу. Потому что даже с гаишниками разобраться, это почему так поступаю? Я лично сам так, например. Потому что так дешевле обходится. Гораздо проще. А где твоя совесть? А совесть запихиваешь куда-то в карман и думаешь, все нормально с этим. А какое небо тогда мы планируем идти? Я должен это менять. Я должен это менять. Допустим, я должен это менять. Если этот водитель, я говорю, пишите, дайте мне ваши фамилии, дайте мне ваш номер, ваше это самое. Или я пишу его номер, его фамилию. Пастор, гаишники взятки не берут, им их дают просто. Но, значит, их упрашивают, возьми, потому что не пиши протокол, возьми лучше 100 гривен или 50 гривен. А я могу этот вопрос сейчас, прямо сейчас решить. Прямо, даже не выходя с улицы. Это все элементарно, если мы имеем позицию. Почему я так говорю, а допустим, ты говоришь, как ты говоришь? Потому что ты живешь, как Украина живет. Правильно? Потому что это реальность Украины. А я сейчас говорю о реальности там, где я живу. Я не живу в Украине. Я живу в Царстве Божьем. Я приношу реальность Царства Божьего, чтобы менять эту реальность, которая есть. То есть для меня Царство Божье более реально, сила Царства более реальна, возможность Царства более реальна, чем вот это, которое у меня есть. Меня тоже собрали в милицию не один раз. Не сейчас. Когда еще? Когда я даже еще не был пастор Сандей, который может все менять. Я так стал жить, между прочим, чтобы ты знал. Никогда я стал пастором Сандеем. Я так уже живу,
Сколько я себя помню, как я стал верующим. Когда я был студентом, я так жил. Когда я был никто, я так жил. Когда я работал, я так жил. Поэтому я в шоке. Почему другие верующие, простые верующие так не живут? Не надо стать кем-то. Когда у меня не было машины, я так жил. Когда я ходил по метро, вот со всеми, я так жил. Вы не могли меня видеть в метро, я с ними ездил еще в метро, чтобы я кому-то не подходил. Или на улице кто-то лежит, чтобы я не подходил. Я так жил. Если я куда-то прихожу, все должно меняться. Не сейчас, когда я стал кем-то, что у него возможность больше. Нет, это менталитет. Либо я живу с ценностью неба, либо я живу реально, который меня окружает. То есть, поэтому это вопрос, который он задал, молодец. Что не надо даже далеко к людям идти, надо с нас начинать. Видите, что Бог, видите, почему? Это моя проблема. Получается, что даже мои пасторы так не живут. Тогда о какой церкви мы можем говорить? Тогда о какой Царство Божье мы можем говорить? Значит, мы должны вообще начинать. У меня проблема. Это значит, что мне надо начинать вообще реформировать пасторей, лидеров. Потому что они тоже так не живут. Если пасторы, даже люди, которые меня окружают, так не живут, как я могу надеяться, что люди будут так жить? Значит, у нас проблема. Мы не привыкли или не научены жить царством, чтобы принести царство и навязать царство. Обстоят. У меня, допустим, кто со мной когда-нибудь ходил по городу, или по парку, или по улице, или по метро? Нету, да? Жалко. Если мы найдем, вот вы скажите. Вот, расскажите что-нибудь. Да, ты тоже иди сюда. Расскажите, если ты со мной ходил. Какие возможности у меня есть? Я так жил, даже когда у меня никаких возможностей нет. Если возможность, которая у меня есть, это по-русски говорить, я и то лезу по-русски говорить, ломаный русский. Если у меня возможность всего лишь бумагу, и то с этой бумагой что-то делать. Какой возможность у меня есть, я его использовал и менял ситуацию. Общественная организация это всего лишь инструмент. Ну, платформа для меня это всего лишь инструмент. Церковь это всего лишь инструмент. Но сам факт, образ жизни, я должен все менять, чтобы оно было схоже на образ жизни Бога. Вот моя ценность всегда. Бог искупил землю не зря. И я должен принести его искупление везде. Любыми возможностями. Пешком хожу ли я, или на машине езжу, микрофоном, или просто подойти к человеку. Я должен принести Царство Божие. Вот вы видели, вы со мной, потому что мало кто со мной живет, кто знает мою жизнь. Но даже пройти один день со мной по улице, и то ты уже увидишь, что я так живу, я просто так проповедую. И вот скажи. Да, я хотел сказать о том, что в церкви мы одни, а дома мы другие. Когда одно время я был с пастором, я был так удивлен, потому что я не жил так. Я в церковь приходил один, по дороге домой я другой, дома я третий. Везде какие-то роли я играл. Но с пастором Сандеем так не получится. И когда мы ездили, даже, элементарный пример, мы подъезжаем к его дому, возле его дома движение. Молодежь, там пожилые люди курят, пьяные. Он выходит и всех приветствует, как в церкви. Вы знаете, будьте благословенны, здравствуйте, рад вас видеть. Знаете, то есть отношения. Потому что я учил, что смотрите на неверующих, как потенциальные верующие, как члены церкви. Помните, я проповедь учил, что Бог не назвал их козлами, Он назвал их овцами. Он говорит, что овцы, но они овцы, которые заблудились, потому что нету пастора. Поэтому, когда я вижу неверующих, я к ним отношусь, как я к верующим отношусь, как будто они мои родственники. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Но это всего лишь элементарно. Это еще не элементарно. Когда мы ехали однажды на машине, и мы видели бойню, драка такая, там просто прибивали люди друг друга, там уже крови было. И пастор Сандей говорит, останови, что там за проблема? Я говорю, пастор Сандей... мне говорят, меня начали уговаривать. Там нельзя, драка, не надо вам, не надо, пастор Сандей. Но мне уже пришлось пастора Сандея упросить
хотите бегом самому туда бежать. Я бы туда в жизни не полез. Ну, дрались так, что кровь уже брызгами летела, там все поздирали голые. Знаете, как мужики дерутся, уже одежда Но сорвана. как это понять, друзья? И Мы с ними, они тоже верующие. Я верующий. Я вижу драку. Кого-то убил сейчас. Какой тогда неверующий? Грош мне цена пройти мимо. Это же то же самое, как вот Иисус рассказал, ну, самарянина. Это же получается, мы эти, ну, священники, которые прошли, левиты, которые прошли. Ну, допустим, я так подумал, а они верующие со мной в машине, даже и не подумали, они наоборот уговаривают. Получается, какая ценность их руководит? Но и руководит ценность о том, что Иисус сделал бы. Я же представитель Царства Божьего, блаженные миротворцы. Я должен принести мир туда. Блаженные миротворцы. Я представитель его, что он бы делал. А мои руководствуются, ой, это же драка, мне плохо будет. О, а если мне по мне пройдутся. Или если мне даст, это самое. То есть, получается, разные ценности. Вот чего я не знал. А я думал, что все живут, как я жил бы. Все остановили все драки, все бы что-то делали. Оказывается, нет. Все живут другими какими-то ценностями. Безопасность себя прежде всего. Дальше рассказывай. Как... Слава Богу, да. И однажды мы, помните, помаранчевая революция была, и пастор Сандей вышел, и лично я, и пастор Андрей Куксен, когда тогда был, мы, знаете, как пастор, не надо вам холодно, не надо вам газеты. Он взял эти газеты, холодно, не холодно, снег тогда был. Он пошел по всему Хрещатику раздавать газеты. Общается с людьми, все к нему подходят, здороваются, он со всеми фотографируется. То есть, как вот в церкви, точно так же было и на Хрещатике. Представьте себе, если каждый верующий так же. Я не могу понять, почему не все так живут. Это не просто потому, что я специально пошел. Нет, просто я случайно прохожу, и я делаю это. Я взгляд Христа каждую минуту. Если это не та церковь, которая у нас есть, то это не ту церковь, которую я строил. И лучше было бы 100 таких этих кризисов, чтобы хотя бы до меня дошло, и чтобы до всех нас дошло, что это не то христианство, которое я привез сюда проповедовать, чтобы мы начали проповедовать другое христианство. А никто со мной не ходил по гидропарку. Однажды я прошел по гидропарку. Кто-то в курсе об этом со мной? Тебя не было. Это вы со мной ходили по гидропарку? Серьезно? Я что-то не помню. Когда... У нас в Киеве есть такое как бы злое, темное место. Это гидропарк. Это там место, где много ресторанов, много баров. И там всю ночь гуляют, короче. И все люди Киева, они знают, когда проезжают, то одни проклинают, другие благословляют. И вот один момент был такой, что мы туда попали. Пастор Сандей и несколько наших пастырей. Целая группа была пастырей. Как обычно, когда попадаешь в такие места, то просто не знаешь даже, что делать. Но пастор Сандей буквально в течение часа, может быть, чуть больше, изменилась полностью духовная атмосфера этого гидропарка. Потому что он не прошел мимо ни одного этого, кто готовит кушать, кто держит ресторан, кто держит какие-то двери. Мы вошли, или кто-то, там же курят, там проститутки, там разврат, это место разврата в Киеве. Так вот, пастор Сандей, мы уже вышли, зашли в гидропарк, и вдруг пастор Сандей вспомнил, говорит, а где наши газеты? Оказывается, мы газеты не взяли с собой. Послали гонца, он принес пачку газет, и пастор Сандей показал пример, как нужно изменять людей, Он с каждым заводил разговор. Он говорил о ценностях, и причем просто, как дела, что вы здесь делаете? А это
плохо, а вот это хорошо. Вот наша газета «Иисус вас любит». Вот. И таким вот образом завязывались разговоры, завязывались отношения. И ни один человек, с которым он встречался там, он не остался прежним. Эти люди не сразу, конечно, покаялись, но зерно и семя было посеяно в их жизни. Почему? Потому что праведник пришел, потому что пришел свет, потому что пришла истина. И эта истина кому-то резала совесть, кто-то ее не принимал, но она была высвобождена. И это был такой пример, что фактически мы бегали за нашим пастырем, потому что он всем этим руководил. Но для нас это была большая учеба и понимание того, что мы не должны быть оторваны от погибающего мира, а мы спасены для того, чтобы менять мир. Это смысл всего нашего христианства. Но что толку тогда с меня, если я этого не делаю? Или в самолете, или в вокзале, или в аэропорту. Где бы я не был, я свет. Я носитель Бога. Это действительно так. Мы с пастором ходили по трамваям, ходили по метро, даже пешком с крещения идем и уже раздаем прокламации. У пастора русский язык был никакой на тот момент. Мы от начала вместе с ним ходили. И он хотел, всем своим существом и естеством он показывал: я хочу вам принести благо, мир, спасение. Пожалуйста, возьмите, почитайте. Он плохо говорил, но он настолько к людям мог донести то, что он хочет передать им благую весть. И даже когда его не принимали и плевали, у нас это поднималось что-то внутри, мы хотели вступиться за пастора. Он говорит: не надо, Бог их любит. Потому что мы же привыкли сразу решать эти дела, знаете как. И то, что пастор действительно, он везде идет несущий свет. Даже когда мы отдыхали, у нас было возвращение в Эдем. Помните, пастор, когда пастора отдыхали в кафе или в ресторанах, мужья приглашали жен, мы специально такое полностью служение отдыхали. Он и там цеплял всех, которые приходили. Вы теперь понимаете, да, что дело не в том, в ГАИ, дело не Неважно, это его суть. Общественной организации, дело не в, у меня возможности есть или нет. А какими ценностями внутри я руковожусь? Какими ценностями я живу внутри? Я носитель Христа принципиально или нет? Я тот, который приносит царство принципиально или нет? Я навязываю Христа. Я меняю положение обстоятельства жизни людей через Христа или нет? Вот кем нам нужно стать? Что нам нужно делать для этого? Нам нужно жить так, как говорит Слово Божье. Допустим, когда пастор мне сказал, что разводиться нельзя, для меня это был шок. Я пришла в состояние развода. Я говорю: как это нельзя? Он говорит: нельзя. Вы должны бороться за свою семью. Вы должны выстоять своего мужа. И благодаря тому, что пастор тогда настоял, мне не сразу хотелось с этим смириться, честно. Но теперь я живу так. Я теперь ни одного человека не пропущу и не скажу: вы что, какой развод? Вы что? Что нам делать, чтобы... Дайте микрофон. Что нам делать, чтобы это положение менялось? У нас, у своих людей, вообще, чтобы мы стали носителем Христа. Я вот сейчас просто облечен, честно говоря. И я понимаю, что нужно просто поднять эту планку. Она у нас так занижена. Вот именно вот самооценка себя как христианина в этом мире. Иногда мы унижаем даже вот это звание, когда мы начинаем делать, по-мирски. Знаете, там, не платишь в кассу, допустим, билет, а покупаешь у водителя. Там получается на 13 рублей дешевле. Нормально, едешь по закону, но на самом деле это же неправильно. Это не по закону. Это не по закону. Он там, если он, допустим, он берет межгород, между кассами, но там нету, он сам там, да. Себе в карман. К примеру, да, он себе в карман, понимаете? И вот так вот, делая добро, согрешаем, понимаете? Вроде понимаешь, ему нужно зарабатывать, у него там семья. Я хочу какой вопрос задать. Кто думает, что он улавливает, что я говорю в зале? Вот, вы все, которые поднимали руку, завтра вы должны прийти, взять микрофон
сказать, как вы это поняли, и мы должны с этим новым бременем молиться. Вы должны начинать молиться об этом. Вы должны молиться. Мы должны с вами начинать молиться, чтобы Бог нас изменил, чтобы мы стали такими. Спасибо. Ну, пастор, вы, как всегда, конечно, берете за живое. Вот, и я смотрю, То люди... есть мы все, короче, не только он так. Получается, все... Пастор мы- говорит, проповедники, выйдите, что-то не сильно кинулись проповедники сюда. Ты постоянно говоришь, Да. «Всё, я вот На самом деле, это первый вопрос, который возникает в мозгу, это как? А как, действительно? Что значит как? Как это все? Ну, я хочу провести параллель Я не такую. понял. Я Как- помню, как? как-то пастор Сандей сказал, что нужно написать программу, как поднять 10 движений национального масштаба по Украине. И у меня первый вопрос стал как, и как я это буду делать. И знаете, я как-то начал смотреть на себя, и сразу как-то это у меня внутри, так, ну, в общем, я сделал там, написал какую-то отписку. Пастор потом сказал, что вы должны смотреть не на себя, не на свои ресурсы, а ну, как-то строить это все от задачи. И тут я понимаю, что нужно все, если начать так жить, то как-то надо отталкиваться больше от принципа, чем от окружающего, Нужно отойти, чем от окружения, чем от нужно реальности. исходить от чего? От факта возрождения. Я возрожденный человек. Написано, идущий с неба выше всех. Поэтому он говорит по-другому, как по-небесному. И он не говорит по-земной. Идущий с неба, он выше. Поэтому как мы себя видим? Если мы себя видим как украинец, идущий с земли, мы поступаем точно так же, как все. Но если мы начнем себя видеть как идущий свыше, Евангелие от Иоанна 3:31. Если мы видим себя как идущий свыше, я над этой страной, я над этим городом, я над этой ситуацией. Поэтому даже если у меня нету силы, что я делаю, допустим, гидропарк и так далее. Ну, что сделаешь? Ты не изменишь весь гидропарк. Но я могу прийти и дать им понять мою любовь. И дать, слушайте, не идите в ад. Я плачу. Начинаем говорить, у меня слезы в глазах. Они сначала хотят меня приколоть. О, негрущик, что ты к нам пришел? Они же еще, пьяные. О, еще намаза сюда. И когда они начинают видеть слезы в глазах, пожалуйста. Как будто я издеваюсь над собой? Да. Даю себе, позориться? Да. Посмеющим себя делать? Да. Но за счет этой посмеющей я приобретал что-то вечное. Иисус же так сказал, используйте богатство мира сего, используйте что угодно, позор над собой, посмеющим, но чтобы вечное приобрести. Используйте что угодно, чтобы себя заработать на небе что-то себе. Я понимаю, что вопрос ценности, он все-таки остается открытым. Открытым лично для меня, и я думаю, что с ценностями надо определяться. Надо определяться, продолжать и решать вопрос ценностей личных. Это то, что я могу сказать за себя. Тогда все. 2010, до ценности, может быть сразу 10. Я хочу вообще целый год объявить годом ценности. То ли 2010, то ли 2011 год. Целый год, каждое служение, каждая проповедь буду только проповедовать ценности. Потому что надо менять это все. Давайте, наверное, Слава Богу. Аллилуйя. Боже мой, помоги нам, Год, в принципе, можно ли так сделать, проповедники, посоветуйте мне. В следующем году я уже так объявляю, я думаю, что это с Божьим откровением, годом Божьего торжества. Это следующий год. Годом Божьего торжества. Но мы можем объявить так, но проповедовать о ценности, правильно? Конечно. Или как?
торжества, ну, уже так назвали, уже напечатали. Но торжество не придет без ценностей. Может быть, поэтому мы будем о ценности говорить целый год. Все, придется. Слушай, напишите, секретарь, напишите там. Все, вы проповедуете о ценностях. Ценностях. Ценности Царства Божьего. Я когда анализирую себя постоянно, и вот, я 10 лет верующий. Это святость, это страх Божий. Да, Царство Божие. Я 10 лет верующий, и я когда анализирую свою жизнь, я скажу, что моменты, о которых вы рассказываете вообще, они... Самая большая проблема моя лично в христианской жизни, это то, что с годами теряется бдительность. И, например, я смотрю как раньше, вот то, что вы рассказывали, с момента покаяния Бог освободил меня от всего вообще. Я не мог плюнуть на землю, я не мог сесть во время прославления и поклонения, просто сесть не мог, категорически, я не понимал, как можно сесть, например. То есть, насколько присутствовал страх Божий, настолько присутствовало почтение. Я ехал на трамвае, например, я выходил с трамвая, я не мог бумажку, я ходил с ней я могу 3 дня с ней ходить, пока мусорника не найду, но я мог ходить с ней 3 дня вот так вот. А сейчас что? Бумажки тоже не, я говорю просто сейчас что? Теряется какая-то бдительность, и если ты какой-то момент хотя бы один раз в жизни допускаешь, например, то второй раз это уже гораздо легче сделать. Один компромисс какой-то в ситуации допускаешь, и все, гораздо легче сделать. Посмотрел на кого-то. Очень часто мы, как верующие, соблазном являемся. На кого-то посмотрел, кто-то так сделал, думаешь, нормально, не наказано. Особенно, что касается справок, я лично каюсь. Я лично 2 раза брал эту справку. У меня оба раза не получилось, я потерял 2 раза по $100 на этом деле. Но толку от этого не было никакого. Но ты не мог... Но мне донесли это верующие, сказали, да ладно. А совесть тебя не могла сказать, что это не совесть говорила, это ложь. Совесть это говорила, но с другой стороны действовала пропаганда какая-то определенная. Давай, бери, но весь мир давит на нас. Да, мир же все равно всегда давит на нас делать неправду, поступать не по истине. Но в том-то и дело, что у меня ценность. Значит, это не стало для меня ценностью. Если это стало для меня ценностью, я принципиально не делал то, что неправильно. Принципиально я не делал. Это принцип. Принципиально я не делал то, что я не лгу. Я не обманываю. Принципиально. Вот ценность. Что такое ценность? Да, я вот что хочу сказать. Я еще на ретрите понял, когда я попал на ретрит, вот лично моя проблема. Я настолько был увлечен глобальной целью народы спасать, мир, что вот эти вот мелочи, на жену накричал, где-то там, это, знаете, лес рубят, щепки летят. Главное для Бога большое дело сделать. А там мы переступим, перешагнем, переплюнем. Это все чепуха. И я когда... На жену кричал, это чепуха. Вот это христиане. Вот почему кризис должен бы прийти. Вот почему кризис должен бы прийти. Чтобы нам возвращаться к исходному. Ценностям Царства Божьего. И я понял, вот на ретрите... Молодец, что ты правду сказал. Правду, да, пастырь. На ретрите мне просто Бог начал открывать глаза. Я видел, как живет пастырь Сандей. Я видел, И знаете, я увидел себя вот глазами Бога, насколько Он позволил. Вот эгоизм знаете, я понял, что для Бога нету мелочей. Я думал, если я что-то важное для Него делаю, Он на мелочи закроет глаза. Это по-украински, по блату пройдет. По блату проскочим. Но не проскочим. Но я понял, что именно вот эти мелочи, вот это и есть моя жизнь. Именно вот этих вот в деталях, понимаете, когда я в каждом поступке, в каждом маленьком выборе выбираю его своим Богом.
своим поступкам. Я делаю выбор в сторону Бога в любой мелочи, в каждой ситуации. Вот это и есть моя жизнь. И эту жизнь Бог ценит больше, чем эти подвиги мои вымышленные. Вы все согласны со мной, что нам надо полная реформация церкви? Не то, что реформация, полная переустановки, Конечно, каждого с себя. Здравствуйте, церковь. Меня зовут пастор Рустам, Полтавская область, город Харол. И вот Полтавская область, Харол. И вот спасибо вам, пастор, потому что я думал, что я уеду отсюда и так и не получу ничего для себя. Потому что этот вопрос, что вы сказали, это уже 3 месяца у меня. После того, как я услышал вашу лидерскую школу, первую, которая была в мае, и вы в первом же уроке сказали, что ориентируйтесь на жизнь вечную. И меня это зацепило, потому что я так какой-то стал верующий, что меня все тревожило, только не жизнь вечная. Вот. И потом вы еще задавали такую книгу, как «Движимые вечности», Джон Бивер, и я понял все. Вы знаете, я когда читал, я просто сказал, я не хочу такого Иисуса. Вы представляете, до чего я дошел? И после этого со мной начало такое твориться. И я понял, что-то я хоть не то прочитал, или не туда уже ушел, или что мне делать? Я звоню к своему пастору, она говорит, ты бери Иоанна и читай про любовь, Бог тебя любит. Но я-то понимал, что это мне не поможет. Да, это не поможет, потому что я уже потерял вечное царство. Я уже служу, я думаю, смотрю всегда на пастора Сандея, думаю, что мне еще надо, чтобы быть таким, как он. А меня Бог вообще говорит, да ты вообще в Царство Божие не идешь. Это, назад взял и поставил, и сегодня я понял, что какие принципы движут пастором Сандеем. Это не харизма, это не откровение. Это то, что многие христиане, они уже не христиане. И я понял, я сегодня благодарю, я думал прорваться в хвале, в поклонении, но что-то, я понял, что это не поможет. И вот пастор Сандей сказал, что есть ценности. И вот благодарю. Молодец, потрясающе. Спасибо за искренность. Я думал, мне выходить или нет. Я даже не молился, молились наш регион. А меня эти проблемы вообще не волнуют. Я понял, что я сюда приехал за истиной. Истина должна быть, восторжествовать. Потому что я могу сейчас молиться и за вас, и за церковь. Но меня это не волнует вообще. Надо сначала душу свою спасти. Я хотел и делами уже оправдаться. Я по всех евангелизациях ездил с посольством Божьим. Пастор Шевченко, Елена. Я там помогал, но я чувствовал себя с каждым днем еще, как я могу другим жизнь давать, если я сам мертвый? Я не знал, что со мной происходит, но вот сегодня... Это покаяние. Нам надо возобновить наше христианство. Должно произойти реальное покаяние. Спасибо большое. Спасибо за истинность, искренность. Слава Богу именно за то, что пастор донес к нам сегодня, к нашим сердцам. Я тоже хочу сказать, Бог обличает в таком плане, и мы малодушествуем в этом. Порой мы что-то покупаем, а нас обманывают, не дают сдачи. Там какие-то копейки, буквально, там какая-то мелочь незначительная. И мы машем рукой на это. Но я скажу, что это неправильно. Что надо именно говорить. И 1,5 месяца назад со мной был случай. То есть я живу на метро Черниговской. И когда приезжаю в Киев, сам пастырем в Миргороде. И купил там кураги, и инжир. В общем, приезжаю в Миргород, и он подмоченный. То есть, такой, видно, явно подмоченный. И один еще испорченный. И только сегодня я приехал, и подхожу к нему. Слушай, я у тебя покупал здесь. Я подошел и сказал, я с Господом. То есть, и знаешь, что Бог все видит, он начал соглашаться. Я говорю, я у тебя покупал, ты мне не дал не с витрины, а из-за прилавка. Он так чуть-чуть заднюю, за своего Аллаха начал рассказывать, я ему нет, Иисус, Господь и все. В общем, где-то долго мы полчаса разговаривали. Он все равно держал свою позицию. Я говорю, ты знаешь, неверные весы, то есть грех перед Господом, то есть неважно в какой форме. У меня правильные весы начал. Не, я говорю, если ты обманываешь именно на продукте, все равно это неверные весы.
Ну, он там уже так на меня, там, буром подскочили, там, другие, там, начали матами крыть. Но я, да, то есть, суть такова, что они приехали сюда, да, то есть, и это, ну, проблема. То есть, и эта проблема еще может вылиться в дальнейшем. Почему? Потому что они нас, ну, как бы, проталкивают свое мусульманство. Вот, и это уже идет дальше, как бы, в разделение. То, что в Крыму происходит сегодня. Что я проповедую, что я сказал? Вот, но я понял, что мы не должны проходить мимо любой проблемы, то есть смотреть это как бы в корень. Да, вот задача. На твоем месте нужно не просто локально решить вопрос. Ну, с одним продавцом поговорили, это ничего не решит. Да. Сейчас. Нет, возьми микрофон, дай микрофон пока кому-то. Ты просто слушай, не надо комментировать. Нужно не только вот, ну, с этим продавцом решили все. Нет. Это системно, надо научиться подходить к проблемам. Если я вижу, что это проблема, что все обманываются, это мусульмане и так далее, я собираю еще 2 человек или 3, которые единомышленников. Мы начинаем движение Украина за порядочность или за чистый рынок. И мы начинаем просто ходить с корочкой общественной организации. И мы начинаем просто это движение, которое наводит порядок. Вот как делаем изменения. Не просто говорить о том, купил то. Надо начинать думать, а как я могу этот вопрос не только локально, а масштабно рассмотреть этот вопрос. Не понял. Я сейчас, пастор, когда вы говорите, я вспомнил, я сейчас просто, почему-то начал прослушивать Джона Бивера, когда он приезжал к нам еще в 2000 году. Вот. И первое, я понял, что Бог уже нам говорил те вещи, которые сейчас вы говорите. Он как раз 3 или 4 проповеди посвятил тому, что нет величины греха. То есть, либо скрупулез, в любом смысле это грех. И ровно 5 лет назад апостол Тов был на зимнем посте. И я помню, как вместе с моими братьями тоже немножко смеялся с того, что он говорил. Да, и он говорил не просто, я думаю, может быть, кто был, вы помните, он рассказывал такие примеры, что когда лучший друг там едет без прав, вот, и ты к нему сел, вот, то обязательно нужно остановить его, позвонить в милицию и сказать, что этот парень сейчас едет без прав. И я помню весь зал просто, я помню эту реакцию. Вот, и все мы нормальные украинцы и русские, мы посмеялись с того, что рассказал американец. Вот, и думаем, красавец вообще. А потом еще, помню, он пример рассказал. Меня это убило. Он говорит, если вы работаете с подругой на работе, и эта подруга ударила чашку, и там ушко отлетело, то срочно звоните начальнику и говорите, что ушко отлетело сейчас у этой чашки, что моя подруга разбила чашку. Я думаю, вообще, конкретно человек не понимает, в какую страну он приехал. Вот. И я думаю, что, пастор, это не просто желательно год посвятить, может даже не 1 год. Вот, потому что есть проблема в чем? Мы украинское и русское христианство. И есть вещи, которые нам можно. Потому что мы не живем в Америке или в Европе. И это нормально, это нормальное бытовое мышление, национального христианства. А какое небо мы идем? Мы при себя построим другое небо, да? Вот, понимаете, это вот в чем проблема. Проблема в том, что есть... То есть я просто вспомнил сейчас вот эту проповедь апостола Тофа. Я, про Бивера я только покаялся, я помню, 100%. А уже когда апостол Тоф, он проповедовал, я понимаю, что это нереально. То есть, он американец, я украинский верующий, где другие законы. В Америке гаишники, может, вот такие. А я, например, понимаю, что я сейчас прав лишусь, если я взятку не дам. То есть, и все. И я думаю, что это просто, это менталитет, который, мира, национальности, который пропитал церковь. Хорошо, тогда такой вопрос. Наше определение христианства, что это тогда значит? Это очень не решится. Христианин, что это значит тогда для нас? Христианин сегодня в нашем понимании это человек, который хочет угодить Богу. Я говорю сейчас не в моем понимании, а в бытовом понимании. Это верующий человек, который верит в Иисуса Христа и старается не быть хуже всех в тех нормах святости, которые позволяет та страна, в которой он живет. А Библия?
Ну, Библия, Бог же все понимает. Бог же все понимает, пастор. Он же меня любит в любом случае, пастор. Он по-любому меня сейчас, он по-любому, Бог меня любит. Хорошо. И если я покаюсь, Он меня простит же или А нет? те, которые идут в ад, он тоже их любит в любом случае. Он всех любит, Но пастор. все равно идет в ад. Они идут в ад, потому что это их решение. Они выбрали жить так. Пастор, я просто к чему говорю. Ко мне недавно пришел один бизнесмен в моей церкви, достаточно крупный бизнесмен, который недавно покаялся. И он мне задал вопрос, который меня ввел в штопор. Он начал мне задавать вопросы, что честно или нечестно, и он искренне хотел строить христианский бизнес. И после движения бизнеса, которое мы пережили все, он мне начал задавать вопросы, а как с налоговой, а как то, а как все. И он говорит, пастор, ты понимаешь, что в нашей стране невозможно вести честный бизнес. И вы знаете, я честно сказать, я ему ответил, что я понимаю, что нельзя вести честный бизнес. И я помню, я вошел, я говорю, слушай, тогда, он говорит, а что мне тогда делать? И я понял, что делать. Нужно быть честным во всем. И я просто понял, что очень, и я вот сейчас вы даете ответ мне. То есть, что очень важно, что при чем тут честный бизнес или нечестный, или что? Важно, что небо думает о том, какой у меня бизнес. И я думаю, что, пастор, очень пора сейчас вернуть церковь и всех нас, на небо, вернуть нас всех к Богу. Поэтому же я же умолял всех, чтобы все читали эту книгу «Движимые вечностью», фанаты Иисуса, чтобы мы поняли ценности неба. Но вы знаете, я не знал, что люди так живут. Я не знал, что люди так живут. Я думал, что люди живут, как мы проповедуем. Поняли, что это для меня это кризис нужен был, чтобы мои глаза открылись. Пастор, чтобы ответить на вопрос, на какое небо мы идем, как, опять же таки, бытовое понимание. Есть фильтр грубой очистки, а есть фильтр тонкой очистки. Так вот, на какое небо мы идем в большом количестве, так это небо, на котором не бухают, не дерутся, не матюкаются, не курят. И этого достаточно, например. То есть мы не делаем каких-то очень тяжелых Но Бог же смотрит на сердце. Но мы не доходим до момента фильтра тонкой очистки. Это такие глубокие вещи. Это называется по делам закона. Получается, мы по делам закона судим себя. А мы должны судить себя по состоянию сердца. Что в душе я чист. Что в сердце я служу Богу с чистой совестью. Поэтому водное крещение, говорят, тоже служить Господу с чистой совестью уже. Все. Я хочу служить Ему с чистой совестью. Без святости Бог не увидит Бога. И написано, что святые Бога узрят. Чистые сердца Бога узрят. Только чистые сердца. Чистые сердца только Бога узрят. И без святости Бога увидеть невозможно. Пастор, я еще скажу, в чем корень того, что не понимаем в полной степени мы. Может быть, как церковь, в отличие от вас. Вы сейчас говорите, что, как я понял, что мы можем списывать свои грехи, взятки и все остальное на несовершенство законов, в которых мы живем. А вы говорите, что мы должны, наоборот, менять несовершенство законов, в которых мы живем. Вот о чем мы не думаем. Менять это, чтобы оно соответствовало образу Божьему. Поэтому это то, что вы думали, когда я все время говорил, надо нести Царство Божие, изменить мир. Ценности Царства Божьего. Я постоянно об этом говорю. Везде. Во всей проповеди. Надо насадить Царство Божье везде. Надо навязать Царство Божье миру. Надо утвердить Царство Божье. Так мы же это все делаем, пастор. Что это значит? Мы же боремся с наркоманией. Мы же боремся. Это мы все делаем. Ужас. Это же есть. Вы же говорите, что мы должны на мир влиять. А это моя жизнь. Я-то влияю на мир, я же Богу служу. Но у меня есть моя частная жизнь, как вы говорите, островковая. Да, там есть грешки, я за них каюсь, но я же влияю на мир, пастор. Я наркоманов сколько спасаю. Но это не есть влияние. Влияние на мир для меня есть то, что мы говорим сегодня. Это я приношу реальность Бога.
Он чистый Бог, Он святой Бог, Он любящий Бог. Везде. Я Вот в чем являю проблема. Христа, свет Его, соль Его. Вот в чем проблема. Мы не влияем. Ну, вы понимаете, что то несовершенство закона, в которых мы живем, мы должны на него влиять и усовершать. Не только закона, всего. Ну, в любых принципах, с которыми мы сталкиваемся. Атмосферу, куда я попал, среду, гидропарк, это же не закон, гидропарк, метро. Я приношу атмосферу неба, вокзал. Я меняю настроение людей там. Я приношу позитив неба. Что такое Царство Божие? Мир, праведность, радость, мир, радость и праведность, да? Или как там написано? И я все это приношу. Куда я пришел, туда пришел Царство. Это не только закон, это просто реальность. Жизнь вообще христианина. Я живу небом. Я ценности неба. Я идущий с неба. Я гражданин неба. Поэтому я молюсь каждый день, чтобы работать над собой. Каюсь, где я еще не совершен. Читаю Библию, чтобы впитывать это в себе, чтобы позволять этому слову из Библии менять меня, изменить меня. Поэтому я размышляю над, допустим, 1 Коринфянам. По 2 недели над одним словом, чтобы это стало жизнь моей жизни, чтобы слово сначала меня меняло. Поэтому каждый день я сначала читаю Библию, чтобы это меняло меня. Долготерпение вырабатываю вот так. А потом там уже проявляю долготерпение. Любовь нарабатываю сначала так, в моей тайной комнате. И это приношу везде, куда я нахожусь. Вот почему, пастор, я думаю, что это вообще, почему об этом нужно целый год проповедовать. Потому что это значит, что мы неправильно поняли ту суть Евангелия Царства, которая является основной доктриной, которую вы нас учите и исповедуете. То есть мы ее не поняли. То есть в корне мы ее не поняли. Мы думаем, что виноват в гаишниках. Причем тут я? Это Ющенко виноват, а не я. Я же думаю, что... То есть, получается, мы мыслим, как и все нормальные люди в этой стране. Как обычные нету разницы. Да, нету разницы. Но Иисус же не сказал... Ющенко или политики свет миру, должны менять мир. Иисус не сказал политика или партия или президент свет миру. Иисус даже на них не рассчитывает. Он на нас рассчитывает, чтобы менять то, что они даже не изменят. То, что у них даже не получится менять, чтобы я менял. Потому что я верующий, я имею Христос, я имею Царство Божие, у них нет Царства Божьего. И если я хочу изменить политику, тогда я должен туда идти, принести Царство туда, вот тогда я могу изменить политику тоже. То есть только вы можете менять мир. Потому что у них нет то, чем нужно менять мир. А чем нужно менять мир? Ценностями Царства. И это только есть возрожденных людей, которые сначала эта ценность уже изменила их. Тогда они идут этими ценностями, меняют мир. Добрый вечер, церковь, добрый вечер, пастор. Я хочу сказать, что я не пастор совсем. Меня зовут Юля, мне 26 лет, и я в 14 лет покаялась в баптистской церкви. Бог мне сказал оттуда выйти и прийти совсем в другую землю, где действительно дети Божьи собираются. Что я вам хочу сказать? Я оттуда вышла, оставила все, друзей, родителей, вообще все. Я пришла сюда, 1 год я была потрясена, что тут откровение, все. Но потом я сказала: Боже, ради чего ты меня оттуда вывел? Тут то же самое. Тут то же самое, просто харизматия, просто абстрактно. То же самое, я вам скажу честно, потому что очень много я вот слышала о том, что баптисты заснули, они сидят там себе чему-то, какому-то столетнему Богу поклоняются, а Бог двинулся дальше. Я хочу сказать еще такие вещи, что пускай меня простят сейчас все, пастыря особенно, потому что я хочу сказать, что после того, как пастырь, вы начали ретриты и вот эти вот лидерские, домашние группы, да, лидерские, вот, когда вы конкретно начали заниматься церковью, проявлять свою жизнь, открываться перед пастырями, пастыря говорили, что они вас не поняли.
Это на самом деле очень многие люди Бога не поняли, не вас, потому что в вас Бог живет. И тут мы вот больше поклоняемся человеку, вот очень многие вас уважают. Вот. Но вот получается, что на самом деле люди Бога не поняли, ценности Бога. И вот я хочу сказать, что только когда вы начали вести вот эти контрольные ретриты, я поняла, ради чего меня Бог вообще сюда привел. Слава тебе, Господь! Да будет свет, да.